Ребятушки, всех приветствую. Я сегодня опять на речушечке. Вот такие обрывы вокруг меня. С двух сторон перекаты, промоины, там мель. С той стороны тоже, видите, да? Промоины везде кругом, поэтому там я рыбачить, конечно, не буду. Но вот в этом месте такой небольшой заливчик, в котором я сейчас буду пробовать. Камеры я уже посмотрел, рыба буран вообще стоит. К сожалению, только флешку с собой не взял, поэтому там у меня есть маленькая. Маленько запишу чуть-чуть, рыба сколько плавает, и все, больше не получится. Большую флешку я забыл дома, к сожалению. Не отключайтесь, я думаю, рыбалка будет интересная. Приятного просмотра, подписывайтесь на канал. Погнали, друзья мои! Первый, ребятки. Вот это влупендил вообще отлично просто. Смотрите, ребятки, какой босяцкий парень. Вообще отличный. Глубина везде одинаковая, ребятки, вообще. То есть тут как бы там маленько поглубже, чуть-чуть там на 20 сантиметров, а тут вот, вот он, ребятки, видели, как кивок загнул. И сегодня прям какой-то он прям злой вообще, прям агрессивный парень. Только попробуем сразу вниз опустить. Смотрите, какая птичка. Хотел ельца скоммуниздить. Вот какой враг, а. Смотрите, за ельцом хочет, ельца хочет поймать. Убежал. Вот. Ой, кабан вообще. Прям, блин, прям сегодня вообще отлично ельцы клюют. Смотрите, упер ельца. Пускай птица хоть покормится. Как он его долго выслеживал, пока я отвернусь. У нас просто с завтрашнего дня морозы начинаются 20-25, а даже 30 градусов обещают. Поэтому сегодня я специально сгонял. Сегодня у нас еще пока 0, к вечеру уже будет минус 5. Ветер сегодня сумасшедший на улице, вообще прям. Деревья болтаются, шатается все. Хорошо в ямке, ветер не чувствуется совсем. Как бы маленько есть, но вот я сейчас сижу в таком месте, что он сюда просто там до меня не дует сюда. Совсем отлично, просто рыбалка комфортная. Ну, сегодня, мне кажется, до обеда поклюет, а потом будет смена погоды, и рыба вообще перестанет клевать, причем вся. И потом у нас 4 или 5 дней будет морозов, аж за 30 градусов, поэтому рыбалки как таковой не будет. А после морозов, я думаю, что Егор поедет на водохранилище судакам зубы ломать. Вот такой, ребятки, паренек небольшой, такого мы отпустим, пускай живет. До этого поклевка была, конечно, классная вообще. Просто на месте качаю, он как дромбалызнул. Фу, кабанчик какой, ребятульки. Смотрите, какой хороший пацан. Вообще отличный. Ну и клюнул прям так сильно прям. Влупендил. По-босяцки, конечно. Вот он. Так приподнял. Красавчик, ребятки. Классно клюнул. Красивенько так. Приподнял и потом вниз как дуванул. Прям отлично, отличненько. Вот это агрессор.
Агрессор. Нифига себе. Кивок просто вообще. Я даже отвернулся, смотрю, он там летает вот так вот. Ну, смотрите, что творит. Вот это поклевки просто ядерные, ребятки. Надо же так прям вообще лупить. Вот отличный парень. Ребятки, смотрите, на какую мормышку сегодня я поставил дома прям. Вот такая вот мормышечка вольфрамовая. Бронза золотистая. Вот с одной стороны вообще золотистая, полностью вся. А с другой стороны вот бронзовое пятно и золотинка. Поставил белого и красного пара штыки, 2 бусинки еще. И намного лучше, чем черную работу. Я дома подготовился специально, думаю, привяжу сначала светлую. Будет на нее лучше ловиться, тогда буду рыбачить. Будет хуже, поставлю опять черную. Ну вот, по-моему, я не прогадал. Очень оказалась уловистая мормышка. И поклевки такие прям зверские. Я не думаю, что дело в погоде. Дело в том, что такая же погода была и в прошлые разы, когда я рыбачил. Но поклевки были тоже мощные, но не настолько. Сегодня просто кивок прям аж прям бедолага, вообще в шоке. Вон, ребят, смотрите, какой косяк какой большой. Просто реально рыба тьма тьмущая. Вон она стоит везде, в круговую. Течение хоть пробивает. Вон, видите? Просто ее, вот они, вот они, вот они, вот они. Друг за другом. Вот они. Вон, смотрите, сколько их. И так в каждой лунке, ребятки. Плохо, что я не взял с собой флешку. Но вот как-то так могу хотя бы показать, сколько их на дне. Вон они, ребятки, вон они, вон они, вон они. Вот и сразу же, ребятки, только опустил, смотрите, какой кабан. Тут течение одно не могу найти. Ну, а рыба сама нашла сразу же мормышку. Офигеть. Там струя вообще мощнейшая просто. Вот он, ребятки, небольшой, но приятно. Опустим его подрастать. Пускай мамку зовет. Прям под самым льдом клюнул. Вот это уже хорошенький. Хорошенький парень. Отличный паренек. Таких-то уже можно таскать. Вот. Опять. Сразу же. Хапок, что ли, ребятки? Наверное, хапок. Эх, мормышка не проваливается. Вот, ребятки, уже так в пакете поймал 30 штучек точно. Ящики с собой брать не буду. Сейчас буду перебираться вот за эту промоину, ребятки. Вот за эту промоину. Метров 20-30, там есть еще муточек. Пойду туда. Только не знаю, как здесь сейчас я буду проходить. Не провалюсь ли я тут. Вот кто-то здесь уже проваливался, видите? Следы от ног людских. Ну, ребятки, смотрите, какая водичка. Ну, тут тоже как бы опасно, ребятки. Смотрите, все в промоинах. Все в промоинах сплошных. Тут, там, тут, там. Ну вот, где-нибудь вот здесь я попробую. Лунки насверленные были когда-то. Вот сейчас здесь посмотрим. Опустим мормышку. Поглядим, кто тут живет. В общем, ребятки, здесь нет глубины, так же, как и рыбы. Поэтому я буду перебираться на другой омут. Обратно, то есть, где я ловил. Там все-таки клюет. По этим дебрям. Ладно, пойдем вернем сюда же, где я ловил. Там, может быть, еще поклюет. Поэтому рыбы там много. Погнали.
Вот эта поклевка была. Фу, сошел. Офигеть. Прям пфф. Вот он, ребятки. Все-таки я его поймал. Долго у меня нервы компасировал. Хороший паренек. Одного прокатил, а этот он нервы трепал только. Еще один хорошенький. Хорошенький. Сошел. Ё-моё. Загнул кивок. Видели, да, как, ребятки? Очень аккуратно, деликатно, прям так чжиньк. Около дна сразу же. Вот он опять. Вот он, какой красавчик, ребятуленький. Вообще отличный парень. В каждой лунке есть рыба, которая ловится. Вот он опять. Видели, да, ребятки, как он аккуратненько кивочек так чик-чик-чик кверху. Отличный парень. Отличный паренек. Клюнул так мощно просто вообще. Блин, сегодня какие сегодня поклевки. Просто, блин, я не знаю, мощнейшие. Не рыбалка, а просто радость. Ну, как судаки, честное слово. Вот он опять. Вот он опять, паренек. Просто классно. Опа, видели, как полупил. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вот это прям подачи. Тут просто отдай удочку, прям так и говорит. Вроде рыба-то не крупная. Вот видели, что творит? Просто я вот замедлю этот кадр. Прям просто, прям, я не знаю. Мощнейшее поклевище. Агрессор. Правда, настоящий агрессор. Отличный паренек. Кивок просто вообще чуть в воду не вошел. Правда, верховато клюнул маленько. Ну, блин, ну классно вообще. Силище поклевки, конечно, было высочайшего уровня. Обалдеть. Офигеть вообще, вот это поклевище. Просто, я не знаю, мощнейший. Блин, это надо просто чувствовать, ребятки, как он лупасит. Вот сегодня рыбалка, конечно, ребята, вообще отличная. Сегодня рыбачил я 2 часа, наверное, примерно. Ну, где-то примерно 2 часа ориентировочно. Рыба, конечно, сегодня клювала вообще со зверской силой. На этой ноте, наверное, я буду заканчивать сегодняшнюю рыбалку. Килограмма 2 я точно поймал, поэтому куда мне больше. Скоро начнется судак, ребятки, поэтому, если не сложно, подпишись на канал. Пиши свои комментарии, мнения, предложения. Не пожалеешь, будут интересные рыбалки по судаку, хищнику, белой рыбе. Поэтому весной будут опять чины.
Подписывайся. На сегодня все. Всем пока. До скорых встреч, ребятки.